что ж вы сегодня против Львов играете? Я тоже тут буду, только когда в академии буду учиться. Головой, когда мяч проходит в угле. Нужна сегодняшняя победа! О, угловой бьют. Краснодар, забей! Нужен гол! Нужен гол! Нужен гол! Нужен гол! Ворота команды «Синий» забил номер 99 Александр Пикета. Ладонь. Если бы реально 3-0 Ha ha ha.